Черкаси перетворилися на театральну столицю. У місті триває щорічний фестиваль Сцена людства. Свої вистави вже продемонстрували 5 театрів-учасників. Кожен театральний день проходить із неймовірним успіхом. На виставі Литовського театру побували і наші кореспонденти. Цьогорічний театральний фестиваль влаштовано за кращими традиціями світських заходів. До музею червона доріжка, а всередині гостей зустрічає оркестр. Попри побоювання театралів, що перенесення фестивалю з весни на літо, спричинить зменшення кількості відвідувачів, у залі повний аншлаг. Організатори радіють. Інтерес до фестивалю Это Це полные повні зали на наших спектаклі. Черкаси дійсно театральний міст, Черкасах дійсно культурные, духовные люди. Свого захоплення від фестивалю не приховують і гості. У фоє вони радо діляться враженнями від уже переглянутих вистав. Я вже прийшла на п'яту виставу. Кожного року хожу, майже на все. Щаслива від того, чекаю фестивалю в цьому фестивалі. Сцена людства мені подобається все від того, що нас вітає оркестр поє, до того, яких приємних знайомих людей і зацікавлених театром можна зустріти в партері. Допоки гості в приємному очікуванні вистави, актори теж часу не гають у них останні приготування. Мы не будем удивлять, мы просто хотим пообщаться с вами и чтобы у вас был хороший вечер, чтобы хорошее настроение и э, улыбка не ушла от вашего лица. І вже за декілька хвилин драматичний театр Йозеса Мельтініса презентує Черкасцям свою виставу Шалений день або Одруження Фігоро. Самі актори називають її світлою комедією. Відтак, і одяг, і декорації у світлих тонах. Глядачі у захваті від литовської вистави дуже цікаво. Нам дуже сподобалося все, і це фесфестиваль класний. У рамках фестивалю глядачі зможуть побачити ще три вистави: – в сон, трохи ніжності та злочин і кара. Вікторія Курченко, Василь Саєнко. Вікка новини. Більше розповісти про сцену людства. Ми запросили організатора, директора драматичного театру Володимира Осипова. Доброго дня. Доброго дня. Володимире Олексійовичу. Традиційно фестиваль відбувається весною. Чому цього разу його перенесли на літо? Рішення перенести наш фестиваль на літній період року. связано с несколькими причинами. Прежде всего, то, что весной ⁇ это еще начало года, еще не утверждены э, бюджеты страны и, и бюджеты наших, наши областные бюджеты. Поэтому э, э, в организации фестиваля возникают небольшие трудности с финансированием фестиваля и, и так далее. Но это не самая главная причина. Самая главная причина то, что э, в этот период во всех театрах идет разгар театрального сезона. И поэтому не все имеют возможность оставить свой город без театра и приехать на фестиваль, потому что участие в фестивале, она занимает э, в пределах недели отсутствие театра, поэтому э, многие театры не могут возможности принять участие в нашем фестивале. И третья причина это то, что в летний период э, года черкасы э, более привлекательны, э, распущены деревья, и э, можно провести экскурсии, тем более, что у нас есть что показать в черкасском крае. Поэтому вот исходя из этих... Э, Причин мы решили попробовать провести эксперимент, провести в летний период года. Хотя были опасения о том, что наступает отпуска и будет мало зрителей в зрительном зале, но наши опасения были напрасны. И зритель с удовольствием посещает, и, и вот в настоящее время наши спектакли, и фестиваль идет с большим успехом. Как сприймала публика выставы участники фестиваля? Ну, сегодня уже э, фестиваль подходит к концу, осталось еще три дня фестиваля, в том числе вот и сегодня. Э, на фестивале будет представлять свое искусство, свой спектакль по роману Федора Достоевского «Дядюшкин сон». Э, Киевский национальный академичный театр имени Лесси Украинки. А до него э, уже... Э, Показали свое, свое искусство пять спектаклей, в том числе и «Хозяева фестиваля», Черкасский академичный театр имени Тараса Григорьевича Шевченко. Первая половина нашего фестиваля прошла под девизом классики, классики украинской классики. Это был и Мартин Баруля, и э, Назар Стадоля Шевченко, и Леси Украинка ⁇ Лесовая песня ⁇ и э, спектакль Львовского молодежного театра имени Курбаса по за поэзией Василия Стуса ⁇ Марко проклятый ⁇,⁇ Схильна легенда ⁇ Все эти спектакли прошли э, с неизменным успехом у публики. Поэтому э, вот это тоже еще одно отличие нашего фестиваля, то, что э, зритель отдает предпочтение э, классическому, э, классическим спектаклям, классическим произведениям. Получается, что э, э, вечные ценности берут вверх, и э, зритель тянется именно к такому искусству. Володимир Алексеевичу, сколько коштувало проведение фестиваля? Ну, прямо сейчас абсолютно точно ответить невозможно, я думаю, что мы полные такие итоги подведем по окончанию фестиваля, но хочу сказать, что в принципе начиная составлять программу театрального фестиваля, то мы приблизительно составляли и такой предварительный кашторис наш, и он составлял где-то до 180 тысяч гривен в целом бюджет этого фестиваля. Мы знаємо, що актори говорили рідною мовою. Чи не виникло мовного бар'єру з глядачами? Ну, на той міжнародний фестиваль. Я думаю, что... Э... Конечно, чувствовался некий дискомфорт, потому что у нас еще технически фестиваль не оснащен доскональным переводом спектаклей. Поэтому мы экспериментируем, или это будет бегущая строка, или же это будут титры, или же это будет синхронный перевод через диктора, через переводчика. Поэтому пока мы еще ищем. Я думаю, что в ближайшее время мы, наверное, эту проблему решим обязательно. И доведем до доскональности о том, что э, зритель будет э, хорошо при, при, понимать иностранные коллективы. Но с другой стороны, фестиваль он проводится э, не только для зрителя. Фестиваль театральный фестиваль подразумевает о том, что э, встречаются коллеги, то есть участники фестиваля. Вот сегодня даже и вчера, вернее вчера в городе э, на спектакле уже присутствовало три участника фестиваля. Это был и Киевский театр э, Леси украинки, это уже э, при Приехал, еще не уехал литовский театр. Это еще это уже приехал кабардинский государственный театр и э, на подъезде вот сейчас уже брестский театр меньше Минский, Минский театр э, брестский театр без Беларуси. Поэтому э, я думаю, что это еще огромный интерес э, для э, профессионалов, для актеров прежде всего. Поэтому ну, актеры, конечно, понимают своих коллег с полуслова, потому что все-таки, несмотря на то, что существует какой-то барьер языковой, актеры стараются донести свое искусство, свое произведение через сердце, через душу, поэтому, в принципе, такого дискомфорта мы не ощущали. Ну, вот то, что, то на чем я подчеркиваю, то, конечно, все-таки удосконаливать этот, этот момент нужно. А наступного года черкасский сезон претворится на театральную столице. Да, я думаю, что мы, тем более, что на следующий год это уже такой мини-юбилей театрального фестиваля. Пятый, пятый будет фестиваль по счету, и э, с каждым фестивалем мы только наращиваем наш потенциал. И я думаю, что э, фестиваль будет становиться только лучше и э, формат его будет более расширяться потому что мы уже э, думаем на следующий фестиваль э, задействовать еще несколько площадок чтобы э, мог чтобы мог еще показать свое искусство и кукольный театр и так само провести э, площадные театры тем более что в принципе у нас есть и парковые зоны у нас есть площадки в парке 50-летия я думаю что мы расширим рамки нашего фестиваля для того, чтобы это было действительно э, праздником для жителей нашего города и для гостей. Тем более, что это летний период, много э, туристов, много отдыхающих. И э, сегодня я знаю, что стоит такая задача перед управлением культурой, туризму э, города и области о том, что развивать туристические маршруты, развивать э, э, туризм, э, делать наш город цивилизованным, европейским тем более, что я еще раз повторюсь, что нам есть что показать. Я нагадую, что в гостях Вика Новин был директор драматичного театра Володимир Осипов. Прежде всего я хочу поблагодарить телерадиокомпанию Вика за то, что вы пригласили меня в студию. И для наших зрителей я хочу еще раз сказать то, что не, не теряйте последнюю возможность, уникальную возможность соприкоснуться с самым настоящим, самым живым театральным искусством театр. Поэтому до конца фестиваля осталось еще три дня. На, в конце фестиваля выступают самые-самые лучшие театры. Поэтому, пожалуйста, приходите к нам. Мы с удовольствием вас ждем. Дякуем вам.